А перед важливою і такою бажаною зустрічю з суддями розрадити усього зосередженого хлопчика взялася наша ведуча. Ти чого так переживаєш? Та увидів вас, переживаюсь. Я така страшна? Ні, ти красива. Розкажи мені о собі. Ну, я Коля. Я учусь в місті Маріуполі, в строїтельному коледжі. Угу. Жив раніше в школі-інтернаті номер 1. Умерли. Мама умерла, и папа умер. Дуже рано Коля зрозумів, на ноги йому доведеться ставати самотужкою. Він точно знає, що зможе бути сильним. Просто зараз йому лише 16. І понад усе бракує маминої любові. Вот поэтому и снилось. Ну, что она, мы с ней гуляем, я приехал домой, она достала мешок орехов, лускал. Вот. Знаешь, мне кажется, что ты очень хороший человек. А у хороших людей всегда есть ангелы-хранители. Да, и спасибо. В удачу верю, но в судьбу не так сильно. Здравствуйте. С доброго дня. Меня зовут Коля. Дуже приємно. Що співаєш? Я хочу исполнить «Помолимся за родителей». О. А ти готовий співати пісню «Помолимся за родителей»? Це дуже да. Доросла пісня. Да, я готовий співати. Пойте, пойте. Спасибо. Я отпил у взрослой жизни рано. Вот сейчас бы убежать, в детство убежать. Как хочу тебе прижаться, мама, и папе тайны рассказать, вы простите мне разлуки греш нас. Время закрутила, занесло. Пусть хранят ваш дом любовь и нежность, они из детства моего, помолимся за родителей, за всех живых и небожителей, и в час, когда станет холодать, их души свечами согреть. Помолимся за родителей, ангелов нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелов нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Каждый стал из нас мудрее и старше, и для тебя одно постиг, истину постиг. Дай вам Бог уйти минутой раньше, своих детей хотя бы на миг, раньше хоть на миг. Вы простите мне разлуки грешно. Время закрутило, занесло. Пусть хранят ваш дом любовь.
из детства моего. Детства моего. Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согреть. Помолимся за родителей, ангелов нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согреть. Помолимся за родителей, ангелов нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелов нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Спасибо большое. Молодец. Спасибо большое. Спасибо тебе, Коля. Я очень уважаю таких людей, как ты. И желаю всегда хорошей дороги, житейской, море любви и счастья. И пел хорошо. Поэтому я не вижу поводов не давать тебе своего голоса. Я говорю «да». Спасибо большое. А мне передали, что ты... Ты боишься того, что я тебе могу сказать? Да. Почему? Я когда смотрю X-Factor, вы так просто всем так иногда говорите. Рубите? Нет? А? Типа рублю? Да, и я так переживаю. Ты просто меня не знаешь, куда. И я тебе говорю «да». Спасибо большое. Спасибо. Ира, голосуешь? Коль, ты знаешь, я очень понимаю, что ты чувствуешь, когда поешь эту песню. Потому что правда понимаю твои чувства. Спасибо тебе большое, я тоже говорю тебе «да». Спасибо большое. Браво. Молодец, Колька. Я не знаю, як ти співаєш інші пісні, але у тебе сьогодні 4 танки. Спасибо большое. Спасибо большое. Большое спасибо. Ой, какая ты умница, Колька. Ну, знаешь, ты в баню, я никогда не плачу практически. Ну, видишь, главное верить, да, в то, что с тобой может произойти только хорошее что-то. Правда же? Да. Обещаешь, будешь верить всегда в себя. Всегда буду верить. Умница. Молодец. Спасибо. Очень много было воспоминаний о папе моем, которого я потеряла полгода назад. Я наплакалась. Сейчас побегу маме звонить, узнаю, как мама, потому что мама всегда меня чувствует. Наверняка ей тоже те моменты, когда я плакала, было тяжело на душе.